Здравствуйте, девочки, здравствуйте, мои хорошие. Вы на канале Магия Любви, меня зовут Василиса. Здесь и сейчас я делаю для вас расклад. Вот и встретились два одиночества, разожгли на дороге костер. Я хочу посмотреть, с кем вы встретитесь по судьбе, да, для того, чтобы вместе зажечь огонь любви. Высшие силы, подскажите, пожалуйста, нужно ли делать сигнификацию для того, чтобы девочка узнала себя и поняла, что это ее расклад. Старший аркан, да, младший нет. Нет, говорят, тут туз пентаклей. Будет дан шанс абсолютно каждому. Каждому, кто одинок. Кто принял решение взять шанс от жизни. Жить и в любви, и в богатстве, потому что туз пентаклей здесь об этом. Здесь вот пентакль, да, а в нем сердце внутри. От меньшего к большему и от большего к меньшему, да. От частного к общему, да, правильно скажем. Не забывайте, пожалуйста, что это общий расклад. И я даю всю информацию, которую вижу. За личными раскладами, пожалуйста, в WhatsApp пишите, а не звоните, пожалуйста. Ну, давайте смотреть, какой вам будет дан шанс. Шанс. Рыцарь жезлов. Может быть, это бывший мужчина ваш. Может быть, это просто мужчина активный, яркий, харизматичный, лидер. Лидер, да? Душа компания. Мужчина будет любить вас. Мужчина будет проявляться к вам. Вы его встретите. Потому что мужчина действует. Мужчина входит в вашу жизнь. Мужчина, который вас любит. Мужчина, возможно, манипулятор. А может быть, просто такой, который управляет собственной жизнью. Да. Здесь стоп, манипуляция. Возможно, мужчина начнет к вам проявляться тогда, когда вы прекратите им манипулировать. Либо здесь говорят о том, что магия падет с мужчины. Возможно, он сам изменится и прекратит вами манипулировать. Вот такой шанс. Здесь смерть бездействию, да, и трансформация. Об этом говорят. Ибо все живое, оно меняется, оно совершенствуется. И тот, который делает что-то, раскрывает свое сердце, берет все в свои руки, наступает стоп смерти, да? Тогда, когда начинается движение. Ибо стоячая вода, она превращается в болото. И любая стагнация приводит к деградации. Все умирает, живое, в болоте. В болоте, знаете ли, не все может выжить. Например, раки живут только в чистой воде. И рыбы. Так. Шанс на то, что мужчина начнет действовать и проявляться к вам. Тот, который любит вас. Хорошо, отлично. Два одиночества. Высшие силы, подскажите, пожалуйста, что еще нужно знать. Новый путь. Здесь новый путь. Мужчина, видимо, где вас встретит, там и начнет обнимать. Вот так рассказано, мои хорошие. Новый путь в десятку пентаклей. Ну да, когда мужчина начнет проявлять свою любовь, а вы, соответственно, начнете отдавать ему свою любовь, то есть вдохновлять, откроется путь для больших денег, для зарабатывания у мужчины. Откроются возможности для того, чтобы он жил в изобилии. Здесь новый путь в изобилии. В десятку пентаклей. Когда дом полная чаша. Тогда, когда всего хватает. Большие деньги, квартиры, возможно.
Старший аркан сила. Тогда, когда духовное возобладает над животным. Сначала духовное, а потом материальное. То есть тогда, когда сила вашей любви вас соединит. И вы вместе станете сильными. Ибо здесь старший аркан сила, тогда, когда женщина направляет мужчину. Да. А мужчина сильно любит. Потому что здесь рыцарь кубков. И разрушение, да? Разрушение старого. Разрушение старого. Что вам еще нужно знать? Что любое подавление любви приводит к разрушениям. Да. Неважно, кто это делает. Если мужчина подавляет вас, не давая вам любви. А что такое любовь? Любовь — это уважение, доверие и забота. Ну, то будут разрушения. И что прежде всего будет разрушено? Десятка пентаклей. То есть сначала все отражается на материи. Какие здесь разрушения? Покажите, пожалуйста. Защита королевы чаш, да? Ну, потому что, может быть, вы занимаетесь самолюбованием, либо вам говорят, будьте счастливы. Кто-то ревнует здесь очень сильно ревнует. Мужчина, возможно, ревнует вас. Потому что вы очень сексуальная, и вы счастливы. Вы нравитесь другим мужчинам. И что женщине делать надо? Планы, да? Планы. Что-то делать надо. Здесь мужчина должен что-то делать. Паж жезлов. Ага. Знаете, здесь о чем? О том, что честный разговор все прояснит. Да. Тогда, когда тайное становится явным. Ибо здесь не должно быть никаких тайн. Они должны быть все раскрыты. Честный разговор расставит все по своим местам. Да. Нужно быть справедливым, беспристрастным. Вам к нему, да, так сказано. Вам нужно быть справедливой и объяснить, что вы не будете позволять никому красть у вас ваши ресурсы, мало того, вашу свободу, и вы имеете полное право быть самостоятельной, быть счастливой, да, потому что вы удерживаете свои ресурсы, возможно, потому что мужчина не берет за вас ответственность, да, и, соответственно, вы позволяете себе, может быть, здесь флирт, да? Так говорят. Правильно делаете, мои хорошие, потому что до тех пор, пока мужчина не заявил на вас свои права, не взял вас замуж, вы свободная женщина. Он, может быть, знаете, 10 лет будет обещать. И при всем при этом ничего не будет делать. Поэтому все правильно. Конкуренция до тех пор, пока вы действительно не лишитесь самостоятельности.
То есть тогда, когда вы не встанете за спину вашего мужчины. И он не возьмет за вас ответственность. Тогда, когда он начнет вас защищать, заботиться о вас, уважать вас, доверять вам и вашему мнению. Что вам нужно делать? Кому-то, возможно, здесь нужно раскрыть тайну какую-то о том, что вы хотите развестись. Так ли это? Мы вообще-то про одиноких людей смотрим. Давайте уточним, так ли это? Нет, конечно же. Борьба здесь. Борьба с ложью и с препятствиями. Да? В том, чтобы восстановить отношения и вернуться после разочарования в отношениях, да? Так. Высшие силы, подскажите, пожалуйста, что мужчина должен делать? Чтобы вы понимали, а он должен взять вас на ручки. Моя прелесть, понимаете? Он не должен никому вас отдавать. Он должен вашу спину прикрывать. Это он управляет колесницей, а вы позади него, и вы должны отдыхать. Поэтому мужчина лидер, и он должен нести ответственность, быть примером для подражания. Здесь мужчина должен прекратить, возможно, носиться где-то, да, часто отсутствовать дома, преодолеть какие-то изменения, может быть, свой разъездной характер, может быть, свое отсутствие дома. Здесь закончить это и поддерживать, учиться поддерживать слабых, да, учиться проявлять заботу, внимание, обеспечивать букетно-конфетный период, ухаживать за женщиной. Что должен делать мужчина? Заботиться о слабых. Так, хорошо. Какой костер вы там разводите, да? И для чего? Высшие силы, покажите, пожалуйста. Король Пентаклей. Мужчина-добытчик. Рыцарь мечей. Десятка кубков. Мужчина несет ответственность за добычу и за защиту. Десятки кубков ваших отношений. Если мужчина препятствует изменениям, то есть он не берет ответственность за то, чтобы меняться самостоятельно и свою жизнь, ну, ему говорят: до свидания. И вам нужно говорить таким мужчинам: до свидания. Ибо после стагнации всегда деградация. Если ничего не делать, если не менять свою жизнь и не меняться самостоятельно. Только животных дрессируют, понимаете? И нужно все время их, знаете, кнутом или пряником. А разумный человек, он сам понимает, что ему нужно изменить для того, чтобы жить в любви. Ему нужно становиться сильным. Для этого он должен исполнять две функции. Добытчика, как король Пентаклей, и рыцарь мечей. Защищать свои отношения. Брать шанс на любовь. Вот зачем. Он принимает решение. Он несет ответственность за ваши отношения или нет. Или, например, вот женщина в нем разочаровалась и ушла. Ой, все, не любит меня, да пошла она. Понимаете? Это инфантильность и слабость. Или если она там кому-то улыбнулась, женщина, то все. Стерва и прочее.
вместо того, чтобы пойти и дать ей то, что ей необходимо. А кому мы улыбаемся и когда мы улыбаемся? Тогда, когда мы восполняем недостаток любви. Нам нужны эмоции, новые впечатления, чтобы нас любили, кружили, радовали, да? И если этого не хватает в отношениях, то мы восполняем это вовне. Естественно. Поэтому здесь об этом говорят. Мужчина должен научиться жить с одной единственной. И через познание себя, и познание мира. Испытывать все новые и новые впечатления. И научиться находить решение. Как радовать свою одну единственную. А не растрачиваться на многих, например. Брать шанс на любовь. Так, ладно. Давайте посмотрим, кто он. Кто он здесь и сейчас. Девятка мечей. Ну, мужчина занимается самобичеванием. Возможно, мужчина в защитной реакции пребывает сейчас. Может быть, есть некое влияние на него. Он защищает свою стабильность, возможно, квартиру. Не хочет пускать никого в свою жизнь. Да. Общение. Луна. Ну, мужчина, возможно, общается со многими женщинами. Со многими женщинами. И прежде всего с теми, кто на него воздействует. Потому что здесь, возможно, четырехугольник. Мужчина пребывает в женских энергиях, в том числе. В ложных убеждениях. Может быть, его так мама воспитала. Сейчас вот он пытается остановить это воздействие. Может быть, это воздействие идет от вас. Потому что здесь колдовская сила. И стоп. Мужчина пытается повисеть вниз головой, да, то есть подумать, побыть один и пробудиться ото сна. А вы знаете, мне часто говорят: Василиса, вы такие вещи пишете, что вы буквально там других проклинаете. Я говорю, я никого не проклинаю. Я говорю, что выживает сильнейший, и умрут все слабые. И так должно быть. Потому что на примере Содома и Гоморры спалили. Бог спалил за разврат. Поэтому всех слабых будут выкашивать. Тех, кто не готов меняться. И это не порча, и не сглаз, и не проклятие, и уж тем более это никак не соотносится с моей там личной жизнью, потому что мне там некоторые пишут: вы обиженная на жизнь, да, у вас все плохо. У меня все хорошо. В личной жизни. Просто я человек прямой. Я говорю так, как есть. Я не хожу вокруг да около. Не все, конечно же, могут смотреть прямым взглядом на солнце. Некоторым нужно одеть очки. Некоторые даже в очках не могут смотреть, понимаете? А я могу смотреть правде в глаза. Мне не больно. И правда мне глаза не колет. Поэтому я говорю как есть. Без прикрас. Не хожу вокруг да около. Так, давайте посмотрим, кто вы. Вы в балансе, да? Старший аркан — умеренность. Давно тут что-то. Вы королева пентаклей. Вы чувствуете собственную ценность. Вы знаете себе цену. Вы любите себя. Да. Вы любите себя. И, возможно, короля мечей. Ну, холодного, рассудительного мужчину. Возможно, это ваш бывший. А может быть, просто мужчина-воин, да. Но вы поставили с ним точку в отношениях. Либо вы
что-то прояснили для себя, что он холоден к вам, либо проявляет к вам себя агрессивно, то есть не ценит вас. Вот так. Может быть, здесь говорят о том, что вы поставили точку с неким мужчиной, который вас любил. Угу. А вы-то любите, нет? Скорее всего, нет, вы отворачиваетесь. Отворачиваетесь. И что? Ну, потому что есть разногласия. Вы учитесь. Учитесь. Брать ответственность за свою жизнь. Поддерживать себя самостоятельно, либо учитесь тому, чтобы мужчина брал за вас ответственность и поддерживал вас. Брал вас на ручки. Угу. Медленно, но верно. Финансово, в том числе, да. Здесь вам дают выбор. А вы не хотите. Не хотите и отворачиваетесь от обучения. Почему женщина не хочет проходить урок? Покажите, пожалуйста. Старший аркан Солнца. Победа. Высшие силы. Предательство. Мира. Ну, возможно, потому что вы не хотите замуж выходить. Вот так. Возможно, потому что вы не хотите с ним мириться из-за предательства. Он вас предал когда-то. Потому что он, допустим, ну, не взял вас в отношения, в брак. Не состоялся успех. Он предал Бога. Он не дал вам победы, не признал вас ценной женщиной, не дал вам стабильности какой-то. И сейчас вы проявляете гордыню. Ну, то есть, сами успешная личность, победительница, духовный человек, да, поэтому вы говорите, да, зачем мне предатель? Угу. Высшие силы, подскажите, пожалуйста, а что нужно бы сделать? Так, шестерка кубков, здесь прошлое. С королем жезлов. Который создает возможности циклично по дьяволу. Возрождать прошлое, да? Если мужчина будет все-таки проявляться к вам, да? Добиваться вас. А зачем с ним возрождать отношения-то? Для равноценного обмена. Пускай учится, да? Для удовольствия. Ждите, когда он научится вести себя как истинный мужчина, исполнять ваши мечты, признавать в вас звезду, да? Когда он станет духовным, мудрым, отшельником, да? Когда он поймет, что он нашел ту самую путеводную звезду. Угу. Ждите исполнения мечты. Так сказано. Так, ну ладно, давайте совет мужчине. Пускай на ментале получит его. Королева мечей. Разочарована здесь, да? Ну, поэтому и холодна. Но ее разочарование обнуляется, потому что женщина пошла в новый путь. Она обнуляет все ограничения, которые были связаны с этим мужчиной или в целом, да. Потому что она говорит, я тут истинная женщина, я императрица, мне вообще, что есть ты, что нет тебя. Совет какой мужчине? Ограничить общение с мамой или с матерью его детей. Идти в новый путь. Может быть, даже ограничить общение с детьми.
на какое-то время для того, чтобы завоевать истинную женщину. Потому что здесь королева мечей разочарована. Женщина становится холодной тогда, когда ее задвигают на задворки, да? И ставят маму на первое место. Сотворили себе кумира. Хотя сказано Богом, что нужно стать единым целым. Никакой мамы в отношениях быть не должно. На первом месте любимая женщина. Никакие дети, никакие мамы, сестры, братья и так далее. Женщине послание. Делать выбор сердцем. Угу. Истинная дружба и любовь. У вас здесь есть выбор. Берите шанс на начало нового. Здесь туз жезлов. На секс, в том числе на интимную связь. Мечты ваши. И сердце разбитое. В общем, мечтайте больше о хорошем, думайте о хорошем. Ибо здесь нужно все-таки забыть о треугольнике, выйти из этого треугольника, договориться о новых перспективах и планах на любовь взаимную. Вы должны научиться слышать и слушать друг друга. Договариваться в любви. И только честный, открытый разговор приведет к тому, что вы сможете договориться. Вот так сели и друг другу в глаза сказали все, что нравится, и все, что не нравится. И каждый пошел, исправил то, что не нравится вашему партнеру. А не так, что один исправляет, а другой ничего не делает. Обманывает, то есть. Опять бездействует, опять стагнация. И женщина тянет все на себе, как паровоз, например, да. Либо наоборот. Мужчина все тянет, а женщина истерит, ногами топает, дверьми хлопает, ну и прочие вещи. То есть здесь обоюдная работа. Обоюдная работа. Совместные перспективы. Новый путь. Начало нового. В том числе сексуальная связь, интимная жизнь должна быть налажена, естественно. И исключить из отношений всех третьих лиц. Возможно, это влияние матери, мнение мамы и прочие вещи. Может быть, мама была против ваших отношений. Может быть, бывшая жена вмешивается, завидует, что-то говорит гадости и так далее. То есть, знаете, завистников много. Тот, кто любит, тот всегда поддерживает. И если мама не поддерживает или вмешивается в личную жизнь, к сожалению, это ее эгоизм, а не любовь проявленная к ребенку. Мама хочет, чтобы было так, как она хочет, а не так, как хочет ее ребенок. Вот так, мои хорошие. Давайте возьмем совет вам. Посмотрим вам совет. Ищите не причину, а решение. Ну, конечно, вот, договаривайтесь. Садитесь за стол переговоров. Если мужчина не готов с вами разговаривать, это говорит о том, что мужчина скрывает что-то от вас. Сокрытие истины – это одна из форм лжи. Сатана – отец лжи, поэтому оставьте бесов там, где вы их нашли. Так, мужчине послание. Если пьешь чай, просто пей чай. Ну да. Если ты ничего плохого не делал, то и что ты тогда нервничаешь? Если тебе предъявляют какие-то обвинения, да? Например, женщина. Если мне кто-то на улице подойдет и скажет, что я дура, а я знаю, что я не дура, да мне будет все равно.
я не буду с пеной у рта ничего доказывать. Просто пошлю в дальний путь, и все. Поэтому какой смысл нервничать? Делай то, что должен, и будь, что будет. Так говорят. Давайте раскроем. Если пьешь чай, просто пей чай. Здесь и сейчас нужно жить. Если женщина выбирает тебя, да, отвечает тебе взаимностью, принимай эту взаимность. И не думай о том, что будет дальше. Потому что здесь у мужчины, скорее всего, горе от ума. Давайте посмотрим, может быть, что-то еще раскроет. Чтобы быть видимым, достаточно перестать прятаться. Угу. Ну, чтобы мужчину заметили, чтобы оценили его усилия, поняли, что его любят. Ему надо что-то делать, конечно же. Ему тоже нужно вкладываться, брать на себя ответственность. А то многие как хотят и рыбку съесть, да, и все получить в этой жизни, ну, не натужившись. Вам обоим послание? Ты все знаешь, просто разреши себе честность. Конечно, будьте честны. Называйте все своими именами. Не надо юлить. Не надо преуменьшать и преувеличивать. Надо говорить прямо, как есть. Без обид. Да, кому-то нужны темные очки для того, чтобы посмотреть на солнце. Но, знаете ли, зимой не всегда бывают рядом очки. Поэтому пускай привыкают смотреть без очков. Правде в глаза. Без иллюзий. Без преуменьшения остроты проблемы, да? Ну что же вам посоветуют архангелы, например? Давайте посмотрим. Для вас послание утешения. Архангел Азраил говорит: я рядом с вами в трудную годину, чтобы помочь вашему сердцу исцелиться. Ну, вам и говорили, что вам нужно больше о хорошем думать и мечтать, чтобы вы исцелили сердце свое. Возможно, простили других людей, которые не ведают, что творят. Простить — это еще не значит продолжить с ними общаться, либо иметь с ними совместные дела. Простить — это значит принять как данность, что, ну, сделано и сделано. Забыли, забыли, забыли. При всем при этом, конечно же, забыли эмоциональную боль, но не забыли сам факт произошедшего для того, чтобы вы могли всегда предотвратить то, что называется наступление на те же грабли. Для этого нам память дана. Память нельзя убить. Мы должны избавиться от эмоциональной окраски произошедшего, но при этом помнить о том, что было, для того, чтобы на эти грабли не наступать. И все это можно было бы исправить. Человек разумный исправляет все то, что сделал. Тем он и отличается от животного. Животное в тапке насыто, знаете, за собой не уберет. А человек может убрать и должен убрать за собой. Он должен возместить ущерб, причиненный ущерб. Так, мужчине послание. Учитесь и учите. Ну да, самому сначала нужно научиться-то, да, а потом других учить. Архангел Задкиил говорит: откройте свой разум и внимайте новым идеям, а потом учите других тому, что постигли сами. Конечно же. Язык нам дан для того, чтобы мы общались друг с другом и передавали друг другу свой опыт и знания. Могли предотвратить ошибки друг друга, в том числе женщина, которая поворачивает шею, да, мужчины в нужном направлении, она как раз делает это для того, чтобы он увидел все риски,
То есть посмотрел по сторонам в том числе. Она рассказывает все возможные варианты для того, чтобы он мог оценить, какой вариант наиболее правильный и выгодный для них обоих. Ибо он берет ответственность и принимает решение, в какую сторону он в итоге пойдет и поведет женщину за собою. Это его мера ответственности, потому что если он пойдет, допустим, против вашей воли, да, и ваших советов, то он будет нести ответственность самостоятельно. И он будет все исправлять. Не сопротивляйтесь, пожалуйста. Доверьтесь. Пускай мужчина становится сильным, и пускай он ведет. Вам обоим послание от архангелов. Ангельская терапия. Архангел Рафаил говорит: предоставьте свои заботы и тревоги нам, ангелам, и позвольте нести ваше бремя. Возможно, кому-то нужно сделать гармонизацию отношений. Поэтому обращайтесь, сейчас самое время, до 10 октября. Гармонизация 1000 рублей. Для того, чтобы снять негатив с вас. Убрать все негативные эмоции. И если есть любовь, то останется только любовь, которая приведет к воссоединению пары. Вот так рассказано. Не забывайте, что это общий расклад. Каждый найдет здесь свою информацию. У всех по-разному. А я вас люблю, целую и обнимаю. Благодарю вас за донаты, за ваши лайки, за то, что вы подписываетесь на канал. Будьте здоровы, будьте счастливы, будьте богаты. А я с вами не прощаюсь. До новых встреч, мои хорошие.